Отец грезил о нем, когда я был ребенком. Рисовал карты, пытаясь понять, откуда пошел род драконов. Их земля где-то там, на краю света. Возможно, это наше спасение. Ведь мы с драконами стали одной семьей. Я знаю, что тут наш дом. Мой отец завещал мне его беречь. Но Олух больше, чем просто место. Мы, Олух, люди, драконы. Я так скажу, где мы, там и Олух. Я с ним! Кто еще?